первый вечер в новом доме вы завариваете лапшу быстрого приготовления, и вдруг до вас доносятся какие-то звуки. Сначала вы не обращаете на них внимания, но шум становится все громче, а потом раздается грохот. Вы вздрагиваете, выбегаете с фонариком на улицу и видите, что мусорный бак опрокинулся, и всюду разбросаны объедки. Вы теперь живете рядом с лесом, и, похоже, в вашем мусоре в поисках ужина порылись любопытные и голодные еноты. Вы ставите бак на место и возвращаетесь в дом. Ну вот, лапша размокла, и ее остается только выбросить. Ну что ж, пора ложиться спать. Вы поднимаетесь на второй этаж, ныряете под одеяло и выключаете свет. Едва вам удается задремать, как вас будет скрип и треск. Вы медленно открываете глаза и с опаской осматриваете комнату. Ваше сонное сознание начинает прокручивать сценарии, в которых вы в итоге оказываетесь на дне озера. А теперь до вас доносится загадочное постукивание, но уже из другой части дома. Не паникуйте. Бетон, металл и дерево в доме реагируют на изменения температуры и даже на уровень влажности. В течение дня под ярким солнцем металл расширяется, а ночью, когда становится прохладно, возвращается к своему обычному размеру. Тоже можно сказать о дереве, бетоне и других строительных материалах. И тот факт, что звуки слышатся по всему дому, подтверждает, что это ваше жилище реагирует на разные изменения. Да, пора возвращаться в постель. Посреди ночи вы встаете, чтобы налить себе стакан воды. Спускаясь на кухню, вы пропускаете ступеньку и едва не падаете, но вовремя хватаетесь за перила. Вы пьете воду и снова пытаетесь заснуть. Но на этот раз слышите звук, который напоминает удары по металлической трубе. Это становится невыносимым, и вы опять встаете, чтобы разведать обстановку. Вы проверяете весь верхний этаж, пока не остается только ванная. Вы входите внутрь, и подумать только. Оказывается, звук исходит от самих труб. Они могут начать издавать странные звуки, если долго не используются. Такое происходит, если некоторые трубы разбалтываются или поток воды становится неравномерным. Одно можно сказать наверняка: утром стоит вызвать сантехника. Вы возвращаетесь в постель с твердым намерением уснуть. Гармоничные звуки природы начинают вас убаюкивать, и вы обнимаете подушку, как ни в чем не бывало. Вот только все портит раздражающий свист. Тьфу, опять! Вы стараетесь не обращать на него внимания, но тщетно. Так не пойдет. Вы откидываете одеяло и пытаетесь найти источник звука. Свист повторяется несколько раз, а затем замолкает. Вы напрягаете слух, но его больше не слышно. Однако вы не спешите возвращаться в постель, а решаете подождать, пока непонятный звук вновь себя не проявит. Свист раздается снова, и вы бросаетесь к его источнику. Маленькое окошко у лестницы было приоткрыто. Вы злитесь и захлопываете его. На этот раз вы обходите дом, чтобы убедиться, что все закрыто и не собирается шуметь. Когда вы поднимаетесь по лестнице, деревянные ступени скрипят у вас под ногами. Как же это бесит. Вы добираетесь до кровати, но спать вам уже не хочется. Глаза не спешат закрываться, и мозг бодр как никогда. Вы слышите, как снаружи под водой квакают лягушки, а в нескольких километрах по шоссе проносится автомобиль. Вы нервно озираетесь, прикидывая, с какой стороны звук потревожит вас в следующий раз. Чтобы расслабиться, вы выключаете свет. Через несколько минут вы, наконец, решаете, что сегодня вас больше ничто не побеспокоит. Вы закрываете глаза и готовитесь заснуть, когда вдруг слышите какое-то жужжание. Вы открываете один глаз, пытаясь что-нибудь разглядеть. Жужжание продолжается. Вы включаете свет, и внезапно у вас начинает чесаться рука. Это явно комариный укус. Но если все окна и двери закрыты, как же комар попал в дом? Вы со всех сторон окружены природой, и естественно, что вокруг есть комары, даже если на улице холодно. Когда вы выходили посмотреть на то, что еноты сотворили с вашим мусорным баком, вы оставили дверь широко открытой, и это было ошибкой. Комары восприняли открытую дверь как приглашение поближе взглянуть на мир людей. Этот комар, видимо, какое-то время просто летал по дому, прежде чем попасть в вашу спальню на втором этаже. Итак, вы включаете свет и видите это маленькое насекомое. Вы накрываете его стаканом и затем выпускаете наружу. Я бы на вашем месте не стал с ним церемониться. Вы еще раз осматриваете комнату, просто на всякий случай. Вроде все чисто. Вы закрываете дверь спальни, возвращаетесь в постель и велите себе срочно купить беруши.
Не теряя времени, вы закрываете глаза и отчаянно пытаетесь заснуть. Снаружи опять слышится какой-то шум, но вам уже все равно. Наверное, опять еноты. Однако теперь шум раздается в доме и напоминает царапанье по школьной доске. Вы вновь встаете и пытаетесь определить источник царапания. Поиски приводят вас к скрытой области за шкафом. Вы роетесь в вещах и обнаруживаете нечто похожее на мышиную нору. У вас начинается паника. Ведь за стеной, похоже, полно мышей. Вы пробыли здесь меньше суток, а они, скорее всего, жили и размножались за шкафом в течение многих лет. Вы делаете еще одну мысленную заметку. Первым делом с утра позвонить в службу по борьбе с вредителями. Вы ложитесь в постель и засовываете голову между двух подушек. Через какое-то время до вас начинает доноситься слабый шум, который явно исходит снаружи. На этот раз шумят не животные, а люди. Они разговаривают и громко смеются. Вы подходите к окну и видите на опушке леса людей, которые устроили небольшую вечеринку. Некоторые из них ходят по главной дороге и едят пончики. У вас нет сил с ними разбираться, и вы просто расхаживаете по своей спальне, надеясь, что они скоро уйдут. Вы умываетесь, чтобы освежиться, и через пару часов они, правда, уходят. Вы снова в постели с головой между подушек. Это уже невыносимо. Вам нужно поспать, но весь мир против вас. Веки отяжелели, вы потеете и ворочаетесь, и некоторые подушки падают на пол. Сердце бешено колотится, чего вам только не мерещится. Тени в спальне начинают выглядеть как монстры, готовые на вас наброситься. Ваши уши, словно маленькие спутники, ловят все сигналы подряд. Снаружи от ветра ломается ветка. Вы представляете себе, что кто-то карабкается на дерево и может в любую секунду влезть в ваш дом. Капающая из крана вода заставляет вас думать, что в трубах вашего дома скрывается что-то ужасное. Вы не можете заснуть, пока у вас в голове разыгрываются эти жуткие сцены. А что, если кто-то ворвется в комнату и потребует у вас денег? Или вломится на кухню и опустошит холодильник? Вы включаете свет и направляетесь вниз, чтобы еще раз проверить, заперты ли все двери и окна. После этого вы возвращаетесь наверх с ясной головой. По крайней мере, хоть о чем-то можно не беспокоиться. Вы поправляете постель и снова пытаетесь заснуть, считая овец. Но это лишь сбивает вас с толку. Вы видите, как все ваши мысленные заметки начинают перепрыгивать через забор. Так не пойдет. Вы выглядываете наружу, там появились первые признаки рассвета. Уже можно различить детали леса, а через некоторое время сквозь занавеску проникают солнечные лучи и начинают бить вам прямо в глаза. Ну, здорово! Вы встаете и спускаетесь на кухню, чтобы приготовить завтрак. Да, это будет долгий день.